Валерія Ксьондзенка обрано секретарем міської ради від квітня 2013 року, а 25 лютого він написав заяву на звільнення з цієї посади. Валерій Петрович, розкажіть, будь ласка, що спонукало вас зробити такий вчинок? Ну, ви знаєте, ті події, які у нас в країні произошли. І вони пройшли везде, починаючи з центральних органів влади. Понятно, що. Те события, которые произошли на Майдане, гордиться ими невозможно. Они вызывают во всех у нас горечь и печаль, то, что произошло. И, к сожалению, то, что произошло в Киеве, смена той власти, она перешла в регионы. Пошли эти обвинения в регионах, в тех депутатов, которые были в партии регионов. Пошли обвинения в том, что они там нечестные, коррумпированные. Вы знаете, сколько там было, каких слов сказано на Майдане у нас перед исполкомом и в мой адрес, и в то, что я там где-то там и ворую какие-то земельные участки, там, и смотрящие там присланы из там, с Донбасса. Ну, чего только не было, чего только ни, грязи не было перекручено. Понятно, ходить, оправдываться, что ты там не смотрящий, что ты родился. Понятно, что я родился там в Донбассе. И прожил там 6 лет. Но основная моя жизнь это прожита в Киеве. Я больше 30 лет живу в Киеве. И я не стесняюсь того, что я родился в семье шахтера, потому что это достойная семья. И папа у меня, и мама это достойные люди. Но чтобы не было спекуляции, что я держусь этой должности, чтобы не было спекуляции, что я на этой должности зарабатываю какие-то деньги, я написал заявление, пожалуйста, я не держусь этой должности, пожалуйста, кто хочет, выбирайте кого-нибудь другого, достойного кандидата, который будет устраивать, наверное, и жителей города Борисполь, и депутатов, и всех, всех сторон. Ну, какое-то давление было, были какие-то там и угрозы, но поймите, это не основное. Для мужчины это не основное. Конечно, угрожали там и что имущество, там, и машина сгорит, там еще. Ну, вопрос не в этом. Вопрос в том, что как раз мужчина не должен бояться этих угроз. Не это меня напугало. Но хотите, пожалуйста. Пожалуйста. Потому что... Нету, я это официально заявляю, нет в городе Борисполь ни одного жителя, который бы мог сказать, что я у него взял деньги или вымогал какие-то деньги. Я помогал людям, если я мог, которые обращались ко мне, когда люди приходили на прием, если я что-то делал, я, я что-то мог сделать и помочь. Я, я делал людям, я помогал делать. Это я пробовал менять взгляды в обществе, там, более, чтобы они цивилизованные, более, более они были корректные друг друга. Но вопрос не в этом. Написал заявление, пожалуйста, выбирайте нового секретаря и принимайте решение. Долго вы видите, что я написал 25-го, долго это муссировалось на каких-то там собраниях вот, на, между депутатами. И вчера поступило заявление, подписанное 24 депутатами, с просьбой созвать неочередную сессию и выбрать депутата, выбрать секретарем Мисской Рады депутата Гадунка. Конечно, мы и раньше возле этой кандидатуры шли какие-то обсуждения, и раньше это вызывало недоумение, потому что, ну, в моем понимании, все-таки... Мы должны понимать и разделять там, где Майдан, и там, где идет постоянная работа. Мы с вами видели до того Ярослава, как он ведет себя и на сессиях, и как он оскорбляет и людей, и оскорбляет и депутатов. И мы понимаем, что иногда он переходит те грани, которые вообще допустимы в обществе. Не знаю, если мы стремимся к таким отношениям, к тому, чтобы создать Борисполе, может быть, это и достойная та кандидатура. Но мое мнение все-таки, что сюда люди должны приходить совсем другие, с другой совестью, с другими профессиональными качествами. Ну и то, что вы сами прекрасно понимаете, что если у человека сложилась так ситуация, что и Анатолий Соловьевич — заявил и на собрании с депутатами, что если мы выбираем Годунка, то по моральным, этичным качествам, вы это прекрасно понимаете, это любой бы мужчина так бы поступил бы, любой бы человек, который себя уважает, любой человек, у которого есть честь и достоинство. Ну, после того, что делал Ярослав, то, что он говорил, то, что он рассказывал неправдивое, что и мэр у нас убийца, Правильно? И я убийца, и мэр убийца. Но опять же, стоит вопрос не мне. Он сказал, я напишу заявление, и пожалуйста, если мы до такого дошли, что мы уже выбираем таких людей в секретари. То есть голова не захотел співпрацювати с... С ним никто и не, не согласовывал, никто не говорил, конечно. Но я думаю, что это правильно, никто бы и не захотел после этих слов, потому что всегда надо в любой... В любом споре надо придерживаться какой-то риторики и каких-то граней. Нельзя заходить далеко, потому что когда грани перейдены, там уже наступает и другая ответственность. В некоторых случаях она и уголовная ответственность, в некоторых случаях она моральная ответственность. Правильно? Здесь полная ложь шла. И как дальше с человеком работать, можно рядом находиться, если он постоянно обманывает. Ну вот какой я смотрящий? Никакой не смотрящий. Где хоть один житель города Борисполь, который может сказать, что я у него там попросил деньги или там участки себе отводил? Нет. Нету такого. Ну, говорить, что попало можно. Мне тоже не нравится ее моральное качество. И я бы не хотел, чтобы в городе Борисполь был, был такой секретарь. Но в связи с тем, что складывается такая ситуация, что и Анатолий Соловьевич пишет заявление, тогда у нас в городе будет какая -то ситуация? Тогда у нас исполняющие обязанности мирского головы становится по законодательству секретарь. То есть Ярослав Николаевич. Я с Ярославом Николаевичем разговаривал и говорил, неужели ты хочешь исполнять эти обязанности, неужели ты можешь, либо или ты имеешь моральные права. И мое мнение, что таким путем к власти нельзя приходить с помощью палки, с помощью оскорблений, с помощью ложной информации, с помощью каких-то инсунуаций, с помощью там, сбора людей вот, и введения в их заблуждение. Мэр города должен избираться на законных выборах, и за него должна проголосовать большинство жителей города Борисполь. Это очень ответственная должность, потому что жители города Борисполь выбирают с выбором мэра свою перспективу на будущее, как они будут жить, как будет город развиваться, какие будут отношения в городе. Ярослав неодноразово на віче говорив про те, що він не хоче балотуватися в мери і не збирається бути секретарем. Ви з ним розмовляли з цього приклад? К сожалению, я йому говорив, але він хоче. Він хоче і бути секретарем. І мало того, коли я йому сказав, ну, якщо сложиться така ситуація, що з тобою не захочуть після того, що ти наділав в місті, з тобою працювати міський голова, сказав, я буду виконувати обов'язки мера. Я говорю, это в этой ситуации ты поступаешь нечестно, неправильно по отношению к жителям Борисполя, потому что таким путем к власти нельзя приходить с помощью палки, нельзя с помощью дубинки приходить, с помощью обмана приходить. Выходи на честные выборы, победишь, значит, это выбор будет всех горожан. Значит, они не выбрали, хотят в настоящий момент такого мэра. Вопросов нет. Поэтому я написал, я ему сказал, что в этом случае это был разговор два дня назад. Я ему сказал, что в таком случае, если ты не снимешь свою кандидатуру, я буду писать заявление об отзыве своего заявления. То есть я отзову это заявление для того, чтобы все-таки у нас была какая-то пауза, не проводилась завтра сессия, и чтобы мы все-таки все остепенились и подумали не только о а страхе. Понятно, что страшно, понятно, что какая-то всех пугает какой-то иллюстрацией, всех пугает там каким-то правым сектором, всех пугает каких-то ультра с какими-то расправами. Вот. Но все-таки мы должны не под испугом принимать какие-то решения. Я хочу, чтобы все остепенились и было время. И, пожалуйста, я в любой момент готов опять написать заявление и уйти. Пожалуйста, давайте выберем кандидата, который на самом деле с правильной биографией, потому что насколько мне сегодня в интернет пришло сообщение, то... Я вообще не понимаю, вот на электронную почту после вчерашнего сообщения, есть ли образование в Ярославе или нету, вообще учился, не учился, написано, что он там э -э, родился на Западной Украине, в Ровенской области, то, что э -э -э, пришло, служил в, в армии, работал там трактористом. Дальше, после службы армии работал в Беркуте. Кем он там работал в Беркуте? Тоже не написано, мы не знаем. Там Где-то в каком-то он колледже начинал учиться, студент закончил этот колледж, он или не закончил. А дальше все понимают, что он судим. Но кто не знает, Борис Борис, что он судим. Мы выбираем судимого секретаря. Мы выбираем судимого секретаря, который в будущем будет исполнять обязанности мэра. Я думаю, что нам надо опомниться. Тобто ви свою заяву відкликали 5 березня, так? Сьогодні я, да, да, я тазвав. Це не буде сесії. Не буде, тому що не сесія, повестка дня тільки на одна. <как> Збрання секретаря. Якщо секретар працює, не уволен. Семея сесии... до влади була така, що майже всі з партії регіонів, ви вийшли з партії регіонів. Ну, вы понимаете, да, я вышел с партии регионов, но вопрос не в этом. Я же вам говорю, что то, что я вышел, я же вышел не для того, чтобы остаться секретарем и дальше там, убеждать людей, давайте, вот я останусь секретарем. Нет. Вот. Я вышел секретарем, и если не воспринимает город то, что да, да я был в партии регионов, но из-за этого мне нельзя там, работать не секретарем, то, ну так и будет. Так и будет, хотя я считаю, это не совсем правильно. Потому что в партии регионов разные люди были да были те люди которыми нельзя гордиться которые стыдишься за которых стыдно за которых совестно вот но есть люди которые на самом деле хорошие специалисты это и руководители предприятий и, и и врачи и бизнесмены это образованные люди это культурные люди это люди которые внесут цивилизованные если брать в борисполе фракцию партию регионов которая у нас была. но там военные учителя, директора предприятий медики это люди те которые не брали взяток поверьте не брали и они как раз созидали и занимались созидательством то что чтобы город лучше был, Якщо я таку ситуацію, що крім Ярослава Годунка, претендував би на посаду секретаря, або якого б просили колеги депутати якогось іншого кандидата, кого б ви могли уявити на цій посаді? Я не хочу вот нікого пропонувати, тому що всі зараз говорять, що должен бути там секретар та позиції. Ну, звучить, правильно? Пускай вона виберет, ну но, но достойно вибере опозиції того чоловіка, який да, говоримо, що Наверное, есть и там люди. Я опять же не хочу называть, чтобы сейчас не было давления на этого человека. Там, если я там какую-то там сторону приму, на назову чью-то фамилию, потому что скажут, а вот у нас ставленник там, партии регионов. Ну, нас все же перекрутят. Вы, вы, сами прекрасно это понимаете. Для того, чтобы не перекручивали, что это не партия регионов там будет вегать. я думаю, что надо выдвинуть того человека, у которого нет судимости, в котором есть высшее образование, который может профессионально исполнять обязанности секретаря, потому что это ответственная должность, это работа с людьми, это прием людей, и сюда приходят и руководители предприятий, это работа с депутатами, надо выслушать, понять всех депутатов, вот это где-то и организация комиссий ложится на плечи секретаря. Здесь должен быть профессиональный человек, который понимает, чем он занимается. Найближьшим часом, когда планируется складывать сессию. Ну, не от нас зависит. Я думаю, что должна появиться эта кандидатура, и когда она появится, эта кандидатура от оппозиции, то есть они должны провести между собой консультации и выдвинуть другую кандидатуру, ту, которая будет правильно воспринята. Вы понимаете, даже вот у нас по нашему законодательству секретарь, который будет вновь избранный секретарь, так как и я, он должен пройти спецпроверку. Спецпроверка — это везде отсылаются запросы, в те вузы, где ты учился, на самом деле у вот, тебя э, подлинный диплом или нет, там, отсылаются они, ты, ты должен пройти там, медкомиссии, там, э, дальше проверка милиции, судим, не судим. Ну то есть, на чем мы будем смешить все общество? Ситуація в Україні досить напружена. Російські війська зайшли в Крим, і мені здається, що в такий період треба навпаки об'єднуватися і діяти разом спільно. А такі от недорозуміння навіть у самій міській раді можуть не до доброго привести. Як от як налагодити покроково цей діалог, що з опозицією, що з владою, щоб люди не постраждали від цього. Вы знаете, вы правильно задаете этот вопрос, правильно говорите, потому что <laughs>, вот это вот выборы там секретаря, конечно, при той ситуации, которая служила сейчас у нас в стране, они как-то, ну, по, мо, по моему мнению, это тоже она совпадает, она как-то отходит на второй план. И опять же, не для того, чтобы я там боюсь там, этой должности покинуть, абсолютно не боюсь. Вот. И в любой момент, я еще раз повторяю, я готов написать опять заявление. Вот. Но нам на самом деле надо консолидироваться. Я бы хотел, вот, пользуясь этим вот случаем, что я в студии, вот, и хотел бы призвать все политические силы в городе Борисполь к тому, чтобы мы все-таки взяли тайм-аут, услышали друг друга и нашли правильные решения, подумали о гражданах, о жителях города Борисполь, подумали о их семьях и исходили именно не из своих каких-то корыстных целей, а именно исходили, что сейчас лучше для жителей Борисполь и руководствовались именно ихними убеждениями, ихними взглядами и принимали отсюда все свои решения. Нам потрібно, що мешканцям міста Бориспіль, що всім громадянам України думати лише про хороше, не розпалювати якихось незрозумілих конфліктів, тому що це може закінчитися для України ще гірше. І ваші побажання, як від секретаря міської ради до мешканців міста, до того, щоб об'єднатися і разом бути в цій складній ситуації для України. Ну, в первое время понятно, что я скажу банальные слова, конечно, то, что и говорят везде, я думаю, все это слышат. Вот я хочу, чтобы мы все-таки убрали эмоции, чтобы мы не руководствовались эмоциями, чтобы мы услышали друг друга. Я уже не раз приводил, неоднократно приводил пример. Мне нравится, когда-то я помню, Юрский отмечал, вы знаете, такого артиста, Остапа Бендера играл, и он отмечал 60-летие. И его спросили, что вы хотите вот пожелать сейчас всем тел телезрителям, вашим поклонникам, вот ваши 60 лет. Он говорит, я хочу быть понятым. я вот тоже хочу, чтобы мы все-таки научились понимать друг друга. Потому что, он говорит, я всю жизнь стремился к этому, и так и к 60 годам и не дошел этого. Почему? Говорит, молчу, за меня придумывает, что я думаю, что я говорю. Говорю, перекручивает мои слова. То, что я не думаю, то, что я не говорю. Вот я бы на самом деле хотел, чтобы мы друг друга правильно слышали, правильно понимали, и тогда будет наша жизнь меняться к лучшему, и, это, и тогда мы будем объединяться. В студии был секретарь міської рады Валерий Петрович Ксензенко. Дякую що знайшли час поспілкуватися з борисьпецем. Спасибо.